Идем к бассейну. Ну, бассейн не совсем бассейн, а просто около бассейна. Я хотим поснимать немножко. Я только буду с вами идти, разговаривать. Еще раз говорю, кто смотрит мой лайк, может сегодня увидеть, как мы еще поедем в центр города, мама. Поедем в город поедем, в кафешку поедем. Вот. И я буду лайк поснимать. YouTube, наверное, скорее всего, нет. Кто будет смотреть свой лайк, буду в него снимать. Вот. Сейчас, если встретим, можем встретить вот этих вот маленьких ящериц. Вот. Сейчас идем, здесь еще ракушки всякие валяются, но это тут одна такая валяется. Больше тут, наверное, нет. Сейчас будем снимать около бассейна, чтобы красиво. Бассейн! А я с вами прощаюсь, буду, наверное, плавать. Вот такое вот прощание было необычное. Это холодно, холодненький бассейн немножко. Вот такое вот было прощание. Всем пока.